Всех приветствую на своем канале. Видео по поводу касаемо скутера Vento Corsa. Так как давненько не выходили видео по поводу этого скутера. Скутер живой, скутер в порядке. 23 градуса по Цельсию, 46% влажности. Пробег 2956 километров. 40 часов работы мотора. В общем, скутер в нормальном состоянии, в хорошем состоянии. По пятибалльной шкале не в отличном, так как 5 это отлично, но 4 твердую, законную четверку. Это его. Так как скутер эксплуатируется, он не стоит. Новая техника та, которая стоит, не эксплуатируется, но этот скутер ездит, он работает. Вот сегодня воду недавно привез и заметил, в общем, дребезжащий такой, как раз вроде газ сбавляешь, все, звук этот прекращается. Опять газ даешь, опять. И заметил то, что воздухообдув, который идет на карбюратор. Так, вон он карбюратор у нас. Видите, да? Он в аккурат вот так вот туда встает. Так, наверное, не засниму я. И, короче, он в своих пазах, видимо, резина рассохлась. Он, в общем, дребезжал. Вот он дребезжал. И вот эта вот заглушка для выставления метки ГРМ для настройки клапанов тоже дребезжала. Так, вот сейчас я сюда подсунул такую нехитрую приспособу, такую проволочку засунул, в общем, зафиксировал ее. А сюда наклеил изоленту. То есть сейчас вот таким вот, сейчас зажму я ее. Вау, блин, падает. Вот таким вот образом я ее поставлю. И то есть она уже все плотненько сюда садится. Все как, оп, она, как доктор прописал, называется. Все. Она, во-первых, и сидит четко. И она никуда не денется. Ничего сложного в этом нету. Сделать может любой. А вот догадываться и думать, откуда доходят эти посторонние, как сказать, звуки, может догадаться не каждый. В общем, вот такая вот картина. Сразу обращайте внимание вот на это. Чтобы снять вот этот кожух защитный, 2 болта на 8 и 2 винта под крестовую отвертку, которая крепится вот тут вот. 2 вот тут, 1, 2 и 1 тут. 1 говорю, 1 тут, 2, 1 и второй он там внизу. Внизу он чуть подлиннее идет на миллиметра. На миллиметра 2-3, короче, где-то так вот. В общем, сейчас поставлю и, в общем-то, видите, вроде бы мелочь, а вот едешь, прям так дребезжать начинает. Кажется, как будто что-то даже в моторчике случилось. Так что, в общем, обращайте внимание на вот эту штуку. И, кстати говоря, не теряйте ее, ставьте, потому что, ну, можно даже так сказать, то, что эта вещица так необходима. Она обдувает карбюратор, чтобы он не перегревался. Имейте это в виду тоже. Кстати говоря, табличка начала у меня выцветать, конкретно выцветать стала. Хотя и на солнце он не стоит, в общем, он стоит всегда под крышей, он на улице вообще, он улицы вообще не видел. Он на улице, даже могу сказать, больше ни одного дня не ночевал. Вот, но тем не менее табличка стала, это я заметил в этом году, по весне, очень сильно выцветать, вообще прям жестко. Я взял, не поленился и залил ее лаком. В общем, просто лаком покрыл и все, как защитный слой такой сделал. В общем, тоже это имейте в виду. Тот, кто хочет оставлять скутер для себя, так сказать, эксплуатировать дальше, делайте вот таким вот образом. И, в общем, табличка дольше сохранится. Я так считаю. Но время покажет. Глушитель, кстати говоря, уж в одном видео, пишу одним дублем. Глушитель тоже облез, вообще жестко облез. Либо краска дерьмо, которая для каминов, либо накал здесь такой бешеный. Хотя где-то в предыдущем видео я говорил о том, что на Зонтосе, на мотоцикле вообще труба как новая. Хотя пробег такой солидный, но тем не менее. В общем, красил я ее 2 раза, у меня тоже видео об этом присутствует, но тем не менее ничего это не спасло, и он весь облез.
А там он даже такой, как кажется, вообще как будто заржавел, ржавый стал. А вот где-то я его с помойки вытащил. Но, к сожалению, это качество металла такое. Китайское. Вот, кстати говоря, сейчас вот тут вот покажу я крепление. Вон, видите, вот эта вот точка, это я ее насрал. Насрал сваркой, потому что, ну, у нас здесь с электричеством проблемы, в общем, 170-180 вольт, и не мог подобрать я режим, в каком режиме варить, потому что жестянка тонкая, и, в общем, 2 моих неправильных движения, и все это дело прогорело, но, как это говорится, Бог любит троицу, с 3-го раза у меня получилась жирная такая капля, которая была лучше китайских 3, в общем, и все дело держится. Сами видите, здесь какой металл, здесь даже миллиметра, по-моему, нету. В общем, вот такая картина. Так что скутер живой, скутер ездит, скутер эксплуатируется не для покатушек, а для, можно так сказать, работы. Магазин, родниковая вода, ну и может быть так изредка, если только покатуха такая небольшая. Его ж негромадный плюс — это автомат. Вот. Его ж негромадный минус и ахиллесова пята — это клиренс. Но в скором времени, я надеюсь, может быть, не обещаю, я этот вопрос решу с клиренсом, и об этом, естественно, тоже будет видео. Подписывайтесь на канал, берегите себя и своих близких, и до скорой встречи на канале Правда и Справедливости.